Только один мальчик родился в том месяце 10 лет назад, мистер Моллес. Родился в этой самой комнате у некой Агнес Лифорд. Оливер Твист. Я сам дал ему имя. Все говорят, у меня дар придумывать имена, сэр. Нашла ее у ворот, доктор. Она была чуть жива. Салли еле вытащила ребенка. Лучше бы ему умереть вместе с ней. За то, что не спослано нам, возблагодарим Господа нашего. Простите, сэр. Я хочу еще. Что? Ты погряз в смертных грехах. Гордыне, обжорстве, алчности. Господь видит тебя, Твист. Тогда он и вас видит. Ты слышишь меня, Твист? Я спущу с тебя шкуру. Стой! Тебе есть где жить? Нет. Лут. Заходи, приятель. Привел новенького, Феги. Привет, мой милый. Оливер Твист.